О том, что никто не придет назад. Блок. От ветра скрипят стропила, на крыше бугрится жесть. Не помню того, что было, но верю тому, что есть. В унылом церковном хоре то кашель звучит, то хрип. Слова утопают в море, где стаи голодных рыб. Молитву поймут превратно, не будет пути псалму, и те, кто придет обратно, неведомо никому. А мы понапрасну спорим, есть жизнь или нет за этим безмерным море. На Марсе? Среди планет? Звенит на столе посуда, по комнате бродят сны. А те, кто придет оттуда, скорее всего, лгуны. Печальный рассвет разбудит, притронувшись к плечу. Не знаю того, что будет, и спрашивать не хочу. Октябрь 2008.